Всем привет, мои друзья, с вами Слендерман. Сегодня я хочу вам показать очень интересную штучку. Это как сделать вот такой интересный камин в Майнкрафте. Ну и сейчас, перед началом данного видеоролика, я хочу вам порекомендовать мне поставить лайк и подписаться на мой канал. Вот такой вот камин, его можно тушить, нажимаем на кнопочку, и у нас появляется камин. Сейчас я покажу его данную постройку, как его сделать. Сделать его очень легко, просто надо взять. Нам понадобится вот это, вот это. И еще и вот это. Так, ну вот все вещи, которые нам понадобятся при постройке данного механизма. Знаете, сейчас я вам кое-что. Итак, начинаем же строить этот механизм. Да. Да. 13 с чем-то, 13:00. 13:00 можно половину выходить на. Ой. Итак, я продолжаю. Так, для этого нам понадобится... Берем, делаем вот так. Но перед этим мы... Блин, не так. Вот сюда. Так, потом это вот сюда. Вот так. Вот так. В общем, я больше не буду говорить, я просто буду показывать. Итак, начинаем. Извините, если вам слышны крики. Просто это мой кот мявкает. Чё мявкаешь? Ладно, все. Так, ставим решетку. Это убираем. Ставим здесь кнопку. Так. Мне трудно играть, потому что я играю на смартфоне. Блин. Ну ладно, и так сойдет. Можете не украшать. Это если вам надо. Вы знаете, что зажигалки не вечные. Поэтому
Поэтому. Так. Проверяем. Отлично работает. Так, теперь я делаю вот так. Беру зажигалки. Если что... Блин, ну так нечестно. Тогда я все сложу в связи. Тайник. Вам, наверное, сейчас будет неинтересно. Вы сейчас будете выключать видео. О, нет, он только начинает продвигаться. Но смотрите, я это делаю для вас, поэтому... Не надо мне писать в комментариях, что это долго и муторно. Да, не надо писать. Это не хорошо. Так. Скоро я хочу поменять ник вместо Слендермена на какой-нибудь другой, например, там на... Бро, там... Майнбро, такой ник будет. Майнбро. Странно как-то. Ну ладно, а тем временем у меня уже пополняется зажигалками. И слушайте, это совершенно кошерно получится. И осталась последняя зажигалка. Итак, проверяем работу. Все. Ваш камин готов. Можете... И еще для лучшей красоты вы можете, я вас не прошу, вы просто можете сделать вот так. Блин. Ну ладно, вот так. Ну и на этом все. Я надеюсь, вам понравилось данное видео. Если так, то не забывайте подписываться, ставьте лайки и подписываться на мой канал. Всем удачи, всем пока. Да, забыл сказать, также оставляйте комментарии и все остальное. Всем удачи.